Там Юрий Тароманенко вчера поднял хай с одним еще журналистом. Сейчас же назначен у президента глава Института национальной памяти. Он был пресс-офицер у Белецкого. И он хочет поменять на купюре Вернадского убрать. Это абсолютно правильная мера. Я по Вернадскому могу написать диссертацию о его жизни и биографии изучил все абсолютно. Это был украинофоб, он был панславянист. Панславянисты это вот эти типа Духина. Три единства народа, украинцы, Россия, Белоруссия, <как> славяне. Ну, он, он был, как бы, получается, отец российских нодовцев, фашистов. Это его сейчас продолжать ли темы, это, например, Гиркин сейчас. Как он попал в Украину? У него корни, кстати, с Украины. Когда произошли вот эти все перевороты, он был в партии кадетов. Кадеты – это монархисты, только более современного типа в России. То есть это отбитые, ну, кадеты, партия кадетов – это Гиркин. Типа того. И эти партия кадетов элита переехала в Киев, потому что Москва и Санкт-Петербург рухнули под большевиками. Их пригласил Скоропадский. Юрий Романенко дрочит на Скоропадского. Скоропадский – это абсолютное пятно в истории Украины. И не более. Монархист. Он это и создавал. Поэтому что он и получил путь от украинских националистов. Потому что украинские националисты были только на бумаге. А в деле они были вытеснены со всех сфер. И правили, как описано у Булгакова, любимого писателя Юрия, не Пушкина, а Романенко, правили и белогвардейцы. Они же держали оборону Киева, пока не зашли петлюровцы. Но оборонялись они против Петлюра. Так вот. Вернадский приехал строить новую Россию. Они приехали в Киев строить новую Россию. Новороссию, да. Новую. Но у них ничего не получилось, так как рухнула власть Скоропадского вместе с немцами. Он, по-моему, в Крыму чуть появился. Кстати, чтобы вы понимали, только Россия зашла в Крым, они имени Вернадского назвали Симферопольский университет. Если россияне все называют имени Вернадского, то нам надо задуматься, почему у нас Вернадский на тысячи купюр. И вот туда протянул по умный потон, который был при смерти. Я не знаю, умер он, не умер. Он там, ну, ему 177 лет. Потом он уезжает в Россию, Примыкает к советской власти, становится в Академию наук ходит. Ленин требовал не трогать ученых. Плюс Вернадский был близкий друг брата Ленина Александра Ульянова, которого казнил царь. И Ленин завещал этому Кобе, потому что потом начались репрессии в окружении Вернадского, но его никто не тронул. Он по большому счету занимался всем чем угодно, полезными ископаемыми. Но в итоге он, ну геология, но в итоге он заканчивал уже свою жизнь изучением атомной программы. Он по большому счету родоначальник атомной энергетики в Советском Союзе. Вернадский. Он ну, награждался этими сталинскими премиями и т.д. и т И он был убежденный, о украинском языке он оставил много своих умозаключений, но он говорил, что украинский украинская культура это такая мелкопоместная, неинтересный суржик. И украинский язык это язык мелких лавочников. Он к нам относился пренебрежительно. И он выступал только за славянский интернационал. Поэтому, ну, я вообще не понимаю, как он оказался на 1000 гривен купюры. Сын его в эмиграции через Стамбул и в Белград он уехал в США, по-моему, и возглавлял вот эти все кружки славян, монархистов, и писал о Украине самые низменные цитаты. Хотя они все имеют корни с Украины. Но это украинцы, которые обрусели, и ради, ну, они рождали сам в Санкт-Петербурге, в Москве такой. Вернадский для России ок, для нас нет. У нас есть, кого на эти деньги нарисовать.